Голос Роман Анатольевич пропадает к концу смены. Он сказал, что на третью смену не едет. Как мы будем жить без него, вообще не знаю. Я, просто, просто не представляю, как Роман Анатольевич не выйдет и не скажет Добрый вечер, ребята! Ну а если серьезно, то я немножечко себе позволю покритиковать обе команды. Ну, подготовочка на троечку честно и одна и вторая команда нет да. а не, не, не. не, я же с вами спорить не буду ребята это мое мнение у вас у каждого есть свое собственное мнение которое каждый из вас я и друг друг мнение друг друга мы будем уважать да это мое мнение каждый останется при своем мнении но тем не менее КВН, который был на первой смене, и воспитатели вожатые, которые работали на первой смене, был намного достойнее. Почему-то так получается, не знаю. Наверное, устали работать вожатые. Вот. Но ну, тем не менее, тем не менее, с разрывом в одно очко победила команда Гриниковские стиля. на будущее, на будущее. Э, вожатые, которые готовили детей, вы немножечко попутали, кого вы готовите. Э, некоторые шутки просто были, они бы прошли на ура в команде вожатых. А дети, э, ну, СУС детей, это звучало немножечко как-то даже пошловато. Ну, это громко сказано, пошловато. Ну, тем не менее, это так. Вожатые, я не знаю, сколько они готовились. У меня такое впечатление, что вы вообще не готовились. Ну, слава богу, хоть военных был на сцене. Ну, а так вообще спасибо.